Всем привет, с вами Игорь, а на канале меня зовут Мистер Дэд. Я начинаю снимать видео по игре Don't Starve. Итак, ищем место для строительства базы. Начнем искать место. Собираем пока что всякие материалы. Еда, наподобие еды, камень и все остальное. Напишите мне в комментариях, нравится ли вам смотреть видео с музыкой. Это, кто не знал, это могила, такое место попадается часто. Если раскапываешь, может попасться призрак, либо всякие вкусняшки. Но когда выкапываешь могилу, у вас отнимается рассудок. Так, ребят, это биом лиственный. В таком биоме не советую строиться. Добыли мы достаточное количество золота. Это картошка. Давайте пройдемся примерно вот сюда. Потом можно сделать, сейчас сделаю вот такую ловушку. Ставишь на норы, потом кролик попадается в эту ловушку. Дорога. Вот такая дорожка может попадаться один раз, ну, либо один, я точно не знаю. Если идти по этой дорожке, можно найти короля свиней, либо домики свиней. Идем. Пишите мне под видео, нравится ли вам видео, которое я снимаю. Так, тут я оказалось ничего, ребят. Это пустошь. Зато ресурс есть. И можно, может быть, тут я начну селиться. Строительство базы. Нормальное место. Как бы. Вот рядом, можно рядом с кроликами поселиться. Листочки. Морковка. Вот таких бабочек можно ловить в сачок. Вот если когда ловишь сачок, потом их убиваешь, получается крылья. Если ешь крылья, прибавляется голода нормально и здоровье. Точно я не знаю, сколько прибавляется, но прибавляется. Сейчас еще поищем место. Ой, зачем я костер делал? Ну, потом пригодится. Вот, это бесконечный костер. Он не тушит, ну, добавляешь дерево в него. Вот, и он становится больше, костер.
Он долговечный. Не как вот этот костер. Если дерево, когда заканчивается, он прогорает и все. Его нельзя использовать больше. Ну, ребят, давайте приманим этого. Иди сюда. Кто не знал, как приманивать кротов, ложишь камень, они, ну так, как вы видите, сейчас посмотрите, смотрите, вот. Он бросает камень. И вот. Получается вот так. Халявное мясо. Это можно, пожалуй, приготовить. Раз даже видно. Ну-ка. Можно успеть добыть. Бежим на базу. Так, можно приготовить 2 ягодки. Давай, приманивайся. Опа, давай. Можно, что рядышком можно пособирать ресурсы. Пережидаем ночь. Если есть вот такие лепесточки, они прибавляют хпшки. 1 лепесток, 1 хп. Всем пока, дорогие друзья. С вами был Игорь, а на канале Мистер Дэр.